Ребят, всем привет. Сильно меня доконал уже скрип крыши, скрип люка на ходу. Что только я с этим не сделал. Вон, все, можете видеть, в силиконовой смазке. Весь сам измазался. Обмазал просто все, что можно, не можно. По итогу ларчик очень просто открывался. Сейчас хочу показать вам, как я тут изгалялся, промазывал все рельсы, все подвижные части. И также было предположение, что скрипит вот эта вот пружина, которая поджимает сеточку. В общем, я смазал все, что можно и не можно. И стратил целый тюбик силиконовой фторопластовой смазки. Купил кисточку синтетическую в канцтоварах. В общем-то, оттопырился на отличненько. А по факту все было очень просто. Скрип у нас идет в люке на ходу из-за того, что вот эта вот резиночка, контурная по периметру, трется непосредственно о сам люк. И все это фиксится очень-очень просто. На палец полиэтиленовый пакет, немного смазки и поступательными движениями вперед-назад втираете смазочку в саму резиночку по всему периметру. То есть видно, что вот резиночка тут тоже везде блестит. Излишки смазки, конечно, можно сейчас уже убрать. Я потому что на скорую делал. Вот. А также смазал весь люк еще по периметру. Вот видно смазочка тут. Тоже излишки, наверное, лучше убрать будет, чтобы не пачкалось это все. Но по факту сделал тестовый круг вокруг квартала. Скрип прошел.